всем, кто меня видит, всем, кто меня слышит, всем, кто меня знает. Здравия желаю. Я, друзья мои, отставной солдат. Отслужил, стало быть. Домой иду. Эй, солдат! Шагом! Марш! Солдат жил, не тужил, не тужил. Солдат родине служил. И солдатской своей честью больше жизни дорожил. Звонче бей барабан, помогай солдату, ежели лопнешь барабан, положу заплату. Чем силен, чем богат русской армии солдат. Он и силен своею правдой, дружбой верною богат. Звонче бей барабан, помогай солдату, ежели лопнешь барабан, положу заплату. Что начнешь, то кончай, то кончай, никогда не унывай. Кто сильней, того не бойся, кто слабее, выручай. Звонче бей барабан, помогай солдату, ежели лопнешь барабан, положу заплату. Веселись, пой, душа, вольным воздухом дыша. Ох, родимая сторонка, да чего ж ты хороша? Звонче бей барабан, помогай солдату, ежели лопнешь барабан, положу заплату. Спускайтесь, спускайтесь. Не бойтесь. Отведайте солдатского провианта. Ну, милости просим. Да что ли какая приключилась? Ну, скулите толком. Ой, солдатик, дедушка наш, капкан попал. Вася, спаси его, дед старый, хворый, жалко нам его. А, поможем. Полегчает.
Дедушка! Чего? Оставь мне молочка. Оставлю. Сейчас мы тебя медом угостим. Мед-то у нас вкусный, липовый. Сладкий-присладкий. Ишь ты. Откушай. Спасибо, Михаил Потапыч. Только не в раз мне сейчас медком-то баловаться. А скажи-ка ты мне лучше вот что. Кто ж поставил капкан такой невиданный? А? Эх, солдат, стоял лес. Душу радовал, а теперь даже я стороной его обхожу. Поселилось в нем чудище невиданное, неслыханное. Оттуда и ползут на нас все напасти. Придется мне в этот лес заглянуть, порядок навести. Что ты, что ты? Здравия желаю. Не уходи, солдатик, не уходи! Живым не вернешься! Не срабею, так и вернуться сумею. Ну, прощайте, ребятишки, не балуйтесь, а. Деда, слушайте. Прощай, Михаил Потапыч. Прощай, солдат. Чудище, скажи на милость. Здравия желаю. Испужался? Ты меня не бойся. А я тебя и не боюсь. О, для чего ж ты забрел в эту тишь нехорошую, а? Маму родную ищу. Ау! Нет, далеко моя мама. А где же она, твоя матушка? Да ее водяной украл. Водяной? Водяной. Зачем? Она ткать, вышивать, да шить мастерица. Так, так. Ну, прощай, дядя солдат. Некогда мне с тобой лясы точить. О-о-о-о, ишь ты, самостоятельный. Слышь-ка, паренек. Ну, чего еще? А ведь тут в лесу страшно. Богатырям страх неведом. Да ведь богатыри словно рост покрупнее должны быть, а? Не в росте силы, а в храбрости. Вон она. А отец твой где? Его метель занесла, загубила, когда еще маленьким был. Один я у матери защитник. Ну вот что, богатырище, пойдем вместе, выручим из неволи твою матушку. Не надо. Что я там? Сам. Я не маленький. Да и я не мал. Однако и в бою, и в работе друзьям своим помогаю. И сам от помощи не бегу. Тоже соображать надо. Оно и правда. С товарищем куда веселее. Ну вот видишь. Одному иногда и страшновато бывает. О, милая. О. Ого. Кто там? Она. Thank you.
мы маму найдем? Надо найти. А мы ее спасем? Надо спасти. Никого вам не найти, никого вам не спасти, да и самим живым не уйти. Это кто ж такой с нами в прятки играет? Я пляшу, шляп, шляп, я скачу, там, там. Я и грозен, я и крут, я мокрейший водокрут. 13-й. 13-й? 13-й. Не слыхал. А не врешь? Эй-эй-эй-эй, полегче там, полегче. Вань, держись. Держусь, крепко держусь. Ой, больно. Ой. Сейчас я им покажу лохматым. Прошу, моя терплю. Слышишь? Эхо отвечает. Это отвечают друзья мои, солдаты. А. А где они? За 3-9 земель. Ну, это ничего. Это далеко. Кликну, придут. В раз до тебя доберутся. Нет дружбы крепче солдатской. Понимать надо, а? Другой разговор. По-хорошему, так по-хорошему. Подожди, Ваня. Величество, а ты, оказывается, двуличный. А как же? Нам, царям, без этого нельзя. По службе, стало быть, полагать? Ага. А, вот как. Вот, да. Ванюша. Я морское, речное, я колодезный, я подводный владыка. Величество, а чё ж так надулся, а? А как же, я же царь. А, ну тогда валяй. А, валяй, валяй. Ну чего вам надобно? Ванюша, чё нам надобно? Ты мою маму украл. Эй, солдат, не вели мальчишки шуметь. Для меня это хуже засухи. Полегче, Ваня. Брось палку, не мигай, подтяни штаны, одерни рубаху и не веселись. Терпеть не могу, когда ребятам весело. Мне, царь, сейчас не до веселья. Вот это хорошо. Умный мальчик. Ну, чего тебе? Ты мою маму украл. Какую маму? Мою маму Марью Искусницу. Ах, эту? Эту? Эту не крал? Вот честное, злодейское, не крал. А я без нее такой несчастный. Хуже и быть не может. Это мне очень даже приятно. Величество, дитё, нельзя забежать сироту. Нехорошо. Ну, поплачь, поплачь ещё. Ох, люблю, когда сырость разводит. Верни ребенку мать и делу конец. Это что, ей родня, что ли? Кому? Кому, Марии Искусницы? Да я ее никогда не видал. Так чего же ты лезешь не в свое дело, а? Я, ваше болотное величество, русский солдат. Нельзя мне спокойно жить, ежели дети тоскуют, а матери в неволе томятся. Эки вы беспокойный народ! Недаром я вас всех так топить, топить люблю! Не крути, величество, веди нас в свою подводную хату. А у меня не хата, а дворец! Ну, дворец так дворец. Нам все едино. Ну, так вот. Слушайте мое решение. Сведу я вас в мой подводный дворец. Покажу вам всех моих слуг и служанок. Выбирайте, кого хотите, не жалко. А взамен... Взамен вы отдадите мне барабан. Согласны?
Барабан? Видал, куда хватит? Дядя солдат. Угу. Барабан. Барабан! Ага. Подходящий. Согласен. Скорей! Скорей! Получишь обязательно, если только все без обману будет. Да понимаешь, ты с кем-то разговариваешь? Так точно понимаю, поэтому так и разговариваю. Ах, то! Живой? Живой. Ну, хорошо. Что? Перепугались, пескарики неразумненькие? Нам пужаться нечего, а ты свои фокусы брось, не в цирке. Ну, коли так, пожалуйте в подводное царство, в самую его сердцевину, коли не боитесь. Что? Пойдем, Ваня. Вода. Вода. Не бойся. Солдат, что? Смотри. А, смотрю. Мы познакомились, подружились. Это еще полчуда. Настоящие чудеса впереди. Ну? Перила-то коралловая. Да ну? А как же? Из дальних океанов заморских у братца семиюродного выменил 1000 пудов осетровой икры за них отдал. Ай-яй-яй-яй-яй. 1000 пудов? Ага. Хотя материал, провоз... Чего-чего? Соображаю. Соображаю. Опять же мастера, харч. Но все теперь платил величество, переплатил. В таких делах скупиться не приходится, но это пустяки. Ты смотри. Ну как, хата? Ванюш, а? Не хата. Дворец величества, дворец. То хорошо, то хорошо. Шуметь-то не полагается. Ну вот, ежели ты, твое болотное величество, будешь на ребенка всяких чудищ натравливать, то я ведь так зашумлю, что все твое царство перебаламучу. Соображаешь? Вот только без шума. А ты не замай. Абракадабра! Собак, что ли, кличешь? Нет, не собак. А кого? Увидишь. О!
у тебя душа? Как владыка подводный, от того и прыгай, квак-квак-квак, мяч. Дрожи передо мной. Отчетливей. Любишь меня? Квак-квак-квак, родную маму. Квак-квак-квак, родную папу. Ну, спой что-нибудь. Хорошо поешь, молодец. Квалоратура. Квалификация. Фу, ну хватит с нас ваших лягушачьих нежностей. Подавай обещанное. Обещанное? Да. Обещанное. Ах, обещанное. Для тебя, солдат, ничего не пожалею. Забирай его. Кого? Его. Зачем? В хозяйстве пригодится. У-у-у. Из простых лягушек выслужился. До чего разумен? Умненький. Разумненько. Ну вот что, водяной. А я пошутил. Пошутил. Смотри. Прошу. Абракадабра. Ой, сынок ты мой родный, Ванюшенька, изболелась по тебе моя душенька, изболелась по тебе и страдалась, что судьба тебе сиротская досталась. Уполонили меня, Ванюшка, силою, заточили в темницу постылую. Убегала 7 раз, догоняли меня, да на 7 замков запирали меня. Я томлюсь по тебе, я не сплю ночей. Где ж ты? Ванюшка, Ваня, Ванюшенька. Мам, сынок. Эй, болезная ты моя. Опять к своему Ваньке бежать пыталась, а? Ты гляди и спи. Ты ходи и спи. Ты замри и спи. Позабудь про все. Пусть заботы уйдут, пусть все думы уснут. Болото спят. Что воля, что неволя, все равно. Что воля, что неволя, все равно. Дозрела. Thank you.
денежки мои сухопутные. Давайте слуг моих смотреть, проглядывать. Ну, этого вы знаете, мудрец молчальный. Он что же, в рот воды набрал, что ли? А ты что, знал или догадался? Догадался. Точно набрал. А зачем? Да чтобы не сболтнуть чего лишнего. От греха, стало быть, подальше. Именно. Интересно. Бесившийся раб. Где? Вот налево. Сбесился? Да. Кусается? Да нет, свистит, как мальчишка. Свистит. Вроде тебя. Вот старший хранитель взбесившегося рака, подводный петух-красивец. Ишь ты, какой длинный. Спесив. А, глуп, как пробка. Не любит. Пустое место. Прошу, дорогих гостей. А вот мой самый главный казначей Алтын Алтыныч и его самые научные ученики. Что хочешь, мгновенно подсчитаю. Да ну! А как? А ну-ка, Алтын Алтыныч, сколько у меня водокрута 13-го сундуков с золотом, серебром и драгоценными камнями? Не весь сколько. И сверх того еще 3 штучки с половинкою. Видали? Слыхали? Научный старик. Все арифметику наизусть знает. Голова, голова. То-то. Знай наших. А сколько будет 7 и 8? Много. А 2 же 2? 5. Точно. Молодец. Ну, солдат, отдавай барабан, забирай этого слугу и дело с концом. Величество, оставь его при себе. На. Да. Ничем это его удивить-то нельзя. А? О! Покажу я тебе моих охотничков. Все иноземные, из затонувших пиратов. Я их выходил, вырастил, лелею. Абракадабра! Знайте все, что мы пираты, настоящие пираты. В самом деле мы пираты. Всех кругом бросает в дрожь. Но если мы пираты, ни за что ты, никуда ты. Ни почем ты, никогда ты от пиратов не уйдешь. И богу, ха-ха-ха, прячьте ваши потроха. Ну как, хороши? Хороши. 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 Давай, барабан, забирай всех разом и дело с концом. Величество, сколько раз можно толковать? Марья Искусница нам нужна. Да нет у меня Марьи Искусницы. Есть у тебя Марья Искусница. Ух ты. Че это? Не пойму, что это. Че это? Встает. О! Что это? Шкватулочка! А? Шкватулочка! Куколки! Куколки, как бы не так. Это мои русалочки, недомерочки. Целый выводок. Рота цельная. Соответственно. Не летите. Пляшут, понятно?
А. Ой! Верни мне маму! Верни маму! Дерзкий мальчишка! Мой русалочек недоверчик до смерти перепугал. Ой, ой, ой. Бежаем! Маму, маму мою отдай! Да нет у меня никакой мамы! Величество, ври, да не завирайся! Ты нам сейчас тут показывал холопов своих доморощенных, а теперь покажи пленниц, что на тебя работают. Чего глядишь? Показывай, а то сейчас как грохну. Только не шума! Ну ладно, будут вам пленницы... Ужо. Ужо. Че так не скоро? А я пленниц возле дворца не держу. Беспокойно. Они у меня по дальним болотам да по глубоким трясинам разосланы. Пока за ними пойдут, да пока приведут. Не надо. Не надо. Эй, квак, проводи дорогих гостей в горницу для дорогих гостей. Ваша зеленость. Квак-квак. А для чего ж столько стражек нагнал? Квак-квак-квак, как же иначе? Для почету. А не врешь? Вот и квак-квак, квартирка ваша. Тишина. Квак-квак-квак, аквариумик. Отдохните. Квак-квак-квак, скуи спейте. Блинков отведайте. Будьте вы квак-квак-квак дома. Запираешь? Квак-квак, вам будет спокойней. Дядя солдат. Все по-людски вроде. А? В доме врага горек хлеб. А подкрепиться надо бы. Эх, ранец-то я в лесу забыл. А, Ванюш? Во! А-а-а. О! Ну, как он? Что? Хозяйственный, говорю, ты мужик. А как же иначе? Дорога-то дальняя. Ну, давай. А, тетушка, непогодушка! Стой! Замри на месте! Ну, прочихалась! Прочихалась! Докладывай, да побыстрее, усмирила Марью искусницу! Ох, усмирила! Кормилец, поилец ты наш! В конец усмирила! Высоко на голову держала! Да склонилась, будто колос подрезанный. Отуманила, одурманила, усыпила я ее. Теперь уж не убежит. Молодец! Сгинь, инфекция! Они от нашего угощения квак-квак-квак категорически отквак-квак-квазывают. Я уж твак-квак подходил в деле квак-квак, но они на это не квак-квак-квак, не откли квак-квак-квазятся. Ну, холопы мои неверные, коварные, болотные, сами видите, каких гостей к нам течением нанесло. Казначеем их не удивили, пиратами не устрашили, русалочками не усыпили, отравой не сгубили. Что нам делать? А? А? Ух! Что нам делать? Злодеям несчастники! Равняйся! Ну, охотнички, ну-ка, пиратики, давайте думать, думать, давайте, давайте, так, так, давайте думать. Порядок, а ну, раз, два, взяли.
ты нам трудную задачу задал. Нам с ней не справиться. Дозволь одну мысль вымолвить. Дозволяю! В глубоком омуте подводном живет сом-карп. Ну? Старец древний. Не люблю я его! Он интеллигент! Он мудрый, он все сказки наизусть знает. Сказки! Вот с ним тебе и надо посоветоваться. А? Ну? Ну? Вот-вот, вашей милости. А? А, нырнуть, не нырнуть, окунуться, не вернуться, нырнуть, не нырнуть, окунуться, не вернуться, нырнуть. Ой, ну, открывайте омут, да побыстрее. Смотри, холодно, дует. Сам Карпыч, ау! Ты же маленькая. Я большой. Ушастый большой, а был-то маленький. Бывало, я и обижусь на нее. Бывало, и поворчу. Ух ты, сердечный. Ну, не надо, не надо, не надо. Не надо, береги силу. Ты ведь большой, да? Большой. Что такое? Где барабан? Вот он. Чего ты испужал? Думал, пропал. Пропал, ну и что же? Это ведь непростой барабан, братец. Хитрый барабан. Хитрый? Хитрый. Он не каждому помогает. Вот если, скажем, совесть чиста, он поможет. Ну, а у водокрута какая уж его совесть? Нет у ее совести? Ну, неправда это. За Марьей искусницей,
за твоей любимицей приползли? Кто за ней приполз? Приполз за ней братец мой семиюродный, чудо-юдо болотное, беззаконное, да еще племянничка с собой приволок. Вот они-то одурманили, они-то ее одурманили, Марью искусницу. Прогони. Как же прогонишь? Братца моего семиюродного, друзей, видимо, невидимо, все не шумный. Как застучит он свой волшебный пам-пам-пам, все приползут, все подводное царство забламучат, Марью искусницу с собой заберут. А ну-ка покажи мне братца твоего семиюродного и племянника его покажи. Вот как матушку твою сыщем, то я и вздохну свободно. Уж больно руки-то по земле стосковались. Буду пахать, косить, да по родным местам бродить, грибки собирать, ягодки, да песни петь. О-хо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 -х
Стой! Я посмотрю, что они там делают, а ты последи, не ползет ли кто из их свиты. Ну! Помоги мне, кривда, бабушка, прямой покриви, а кривой распрями. Ой, дядя солдат, что это? Небось, Ванюша, разберемся. Этот зеленый дьявол напускает на нас всякие пакости. Аленушка! Не бойся, нас на это не возьмешь. Любуйся, любуйся, как дядя племянника за волосы дерет. Ну и дядя, страшнее во сне не приснится. А племянник еще того лучше. Говори, что делать? Как будем Марию из кузницы спасать? Сведет ее к озеру кипящему. Усмири его, и тогда остальное тебе на ухо скажу, чтобы эти злодеи не подслушали. Все запомнила? Все. Поспеши. Не нашел. Аленушку ни квак-квак не нашел. Зато она меня нашла. Не распускай нюни. Беги следом за ней. Подсматривай, подглядывай, подслушивай. И как только произнесет она 6 заклинаний, столкнешь ее в озеро. Искупается кипящей водичке, авось присмири. Ясно? Квак-квак-квак в тумане. Беги. Ловко обманул девчонку, лихо очернил костей. Против клеветы никто не устоит. Спасибо тебе, кривда бабушка. Ну как, осетры мои благородные, отдохнули, детки? Так точно, отдохнули. Веди нас к Марии из кузницы. Всему свое время, рыбки мои серебряные. Рыбки серебряные. Авра-калявра!
сундуки заветные! Видишь, солдат, какой я великолепный водяной! Вижу. Ага, то-то вижу. А ты, солдат, ходи, присматривайся, выбирай, что хочешь. Да. Богат, величество, богат. Оу, Ванюш, погляди-ка. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Это нам ни к чему. Это нам ни к чему. А это вам ни к чему. А ты не спеши, солдат. Ты не спеши. Я понимаю. Ты на богатство мои погляди. Решил я тебе, солдат, это самое... Как его, ну... Погубить. Ну, что ты, обогатить? Да ну. Конечно. А зачем же, а? А затем, что человек, ты не богатый. Да ведь это как сказать, величество. Русский солдат правда и богат. Спи ты, мой соловушка, русая гад. Варюшка, матушка моя названная, за тобой чудище пришли, неволю тебя забрать хотят. Что воля, что неволя, все равно... Это чудо-юдо болотное беззаконное околдовало тебя. Я тебя спасу. Потерпи немного, моя дорогая. Мы с тобой на землю уйдем, к Иванушке. Квак бы не твак. Мы отведем глаза чудо-юду болотному, и тогда в путь дорогу отправимся. Ну, возьми хоть жемчуга немного. Полпуда. Да в придачу камней самоцветных. Превеликое множество. Величество, нам это ни к чему. Обижаешься? Погодь, погодь. Ничего не погодь, берешь? Погодь, вот это сокровище по мне. Но. Вещичка наша. Да что ты? Русская, да. Что ты, вещица эта старомодная, подержанная? Гусли-то отсырели, не играют. Ничего, для доброго дела заиграют, а живут. Ой-ой. А живут, заиграют. Не разбогател. И не присмирел. Чудо-юду болотному, беззаконному. Ну, Марюшки, пошли. Помогите, так
тебе и надо, злодей придворный. Славился по-батьке в крутую. Славился. Ну так вот что, солдат. Покажу я тебе всех моих пленниц. Но с одним условием. За то время, что трижды свистнет взбесившийся рак, узнаете мою искусницу, ваша она. Не узнаете, наша она навеки вечные. Согласны? Согласен, я маму всегда узнаю. Да молчи, несносный мальчишка, солдат, запрети ему перебивать старших. Иван. Ну, а ты-то, солдат, согласен? Так точно, ваше мокрейшее величество. Барабан. Не время еще. Не время. Да. Эй, квак! И как что-то неладное стряслось. Квак! Молодец, девчонка. Хороши получились. Водянистые, прозрачные. Ну вот, все готово. Сейчас начинаем. Глядите, глядите, только руками не трогайте, помереть могут. Ну, теперь уже время. Раз! Бабушка, не оглядывайся. От всех женщин холодом веет, они водяные. А как почувствуешь тепло человеческое, так и... Тише ты, демон! Помереть могут. Вечные наши.
Все равно, все равно. Не пущу, не согласен! Не позволю! Не позволю! Стойте! Дед, как тебе не стыдно? Ты слово дал! Я дал, я ее обратно взял! Обманщик ты! Я на землю иду к людям! Заиграйте гусли плясовую, чтоб пошли ножки царские в круговую. Играйте, не уставайте, никого в погоню не пускайте. Поняли приказ? А ты, левая нога, куда вы? Куда? Вот поймаю, утоплю. Сама по воду пошла, сама по воду пошла, на речку выехала. На речке, на реке, гуси серые сидят. А гуси серые сидят, воду серую мутят. Это гусли на упаду заставляют нас плясать. Поломать все гусли надо, надо струны им порвать. Абракадабра.
абракадабра. А ну, барбосики, хватай. Вперед, а я охотничков задержу. Гостинцами их отделю. Отведали солдатских гостинцев. Молодец, Потапыч, сберег! Слякоть! Взываю квак-квак-квак вашему чувству сострадания. Раз кваквакваквариваюсь во всем. В лягушке снова пойдешь? Кваквакваквакванешно. Мерси. Эй, вы, дожди облажные, ливни проливные, туда, туда, туда.
сыроватенько, уютненько, прелестненько. Мама, мамочка, вот мы и дома, очнись. Все кругом родное. Что родное, что не родное, все равно. Порядочек. Не печальтесь, ребятишки. Все будет складно да ладно. Значит, мама нас вспомнит? Конечно, вспомнит. И приласкает? Конечно, приласкает. Ну, а пока, друзья, за работу. Ты, Иванушка, по поводу сходи, я дров наколю. А Аленушка горницу приберет. Баю, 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 баю. Спи, сыночек, засыпай. Попался, сопляк! Мама! Пусти! Ты не пущу! Куда селище такая взяла? За сына борюсь! Пусти тебя водокрут 13-го. Одно мокрое место осталось. Кончились наши беды, праздник пришел. Теперь устроим мы пир на весь мир. Друг ты наш дорогой, солдат. Зывай гостей. Друзья, друзья, пожалуйте к нам в гости. Милости просим. Милости просим. Милости просим. А как вам пройти? Что? Как дорогу найти? Как дорогу найти? Да. Очень просто. Идите все прямо и прямо. А пока что всем, кто меня видит, всем, кто меня слышит, всем, кто меня знает, здравия желаю. И ждем в гости. Веселись, мой душа, вольным воздухом дыша. Ох, родимая сторонка, да чего ж ты хороша.